едем на Иссык-Куль, отдыхаем, оттягиваемся по полной программе. Любите пока, любится, ревнуйте пока, ревнуется, страдайте пока, страдается, мечтайте пока, мечтается. Иссык-Куль показался, наш дорогой. Всякий раз скучаешь, всякий раз вот так вот радуешься, когда его видишь. Такая бирюзовая полоска. Здорово, вон он, Иссык-Кульчик-то наш. Балыкчи. Начали делать дорогу, вот ту. Сейчас я вам покажу. Хотя бы еще 7 километров, может быть, сделают, будет хорошая дорога, что не может не радовать. Погодка шикарная, озеро замечательное. Здесь попрохладней, не так, как в Бишкеке. Вот. В таком предвкушении, Едем. Мне не нужно другой. Это родина детства, ребята. Наше лето последнее. Уж не светится нам. Я за земле не поклонюсь. Поклонюсь я церквам. Ребят, у нас тоже тут Артек есть. Да. И совсем не обязательно ехать на Черное море.
Дима такой довольный едет, думает, сейчас покупаемся, видок такой. Освещение такое, знаете, мне кажется, что жара, вода, парное молоко должно быть. Не, я думаю, что она не будет парное молоко, она будет холодная. Ну посмотрим. Не, я все равно настроен сегодня искупаться, если честно. Ну хотя бы окунуться, да. Мы в Чалпанате, ребята, в славном и родном. Вот, конечно, настроение приподнятое, да, такое. Ну, добрались бы нормально, без происшествий вроде. Все хорошо. Tra mille delusioni ho cercato